Костерок, вот хорош. Любителям походов. Кто это знает, кто это понимает. Вот пускай абзац тоже не обсуждает меня. Но он сейчас на квадрике гоняет. И все время бегает. И костры у него все время абзац получаются. Вот тут вот костерок. С одного чирка. Подмораживает все равно. Я уже курточку одел. Он. Не, зачем? Лепота. Какая, да? Костерок, тепло, жар. Дров валом. Да, наш столик. Отлично. Костерчик. Уже темно. Так, отодвигай-ка бревнышко, сейчас чайка сделаем. О, пусть там лежит. Я боюсь, трава сухая. Да ладно, тут сухая трава, снега по колено. Так. Вот. Сейчас чайку заварим. Водички Пилочек. принес? Ага. Обязательно. Вешай, смотри, вот так вот, ага. Оба. Вещь. Ага. Чаек будет. Сейчас дровишки поправим. На тросике висит, да, на крючочке. Да. Или пониже надо, наверное, да, чуть-чуть опустим. Это мы сейчас Сделай-ка, ага, вот так вот, рогатулинку. Вот и ту сторону. обойдем. Дрова кругом. Дров. Не, хорошая тренога для регулировки Да. КПД. Теплоотдачи. Отлично. И подальше растопырил треноги. Не сгорят они, ничего. Сейчас чаек готов будет с дымком. Я вот хорошо хочу сказать, вот в таких местах, где там твердая почва, да, когда или морозная почва. Треногу поставил и все. Не обязательно, Игорь. Это, вот мне вот Андрей Протов тоже нравится на болотистом месте. Он Ну, делает. на болоте вообще, да, безвыходная ситуация. На болоте он и делает столик и это. О, они же хорошо. Ниже опустилась. Так, итак, сигнал охотника. Заряжаем красную ракетницу. Сейчас Сашка отойдет подальше и стрельнем. Будем кидать. Отсалютуем. Три, четыре. О, красный, как здорово, ля. Да, отлично. Можно на сигнализацию даже поставить. Молоток. Так, котелочек закипел. Смотри, выкипел. Нет. Еще чуть-чуть. Угу. О, ну все, хорош, Саня, поднимаем. Будет купеческий чай. Подними, просто подними пока. О, сейчас. Ага. О, Не, Игорь, сахар надо. сейчас я эту стряхну. Вот так вот сейчас мы сделаем. О. Все. Вытаскивай. Опа. Так, вот она осталась. Сейчас пускай. Ага. О, все. А, можем на рогатинку подвесить. О, Вот здесь у нас или место, поставить. у нас столик есть. Ага. Заварка, он, видишь, распределилась. По котелку. Хорошо легла. По котелку надо. Да, это сейчас ложечкой поправим. Ага. Снизу, на низ сбей ее. О. Вот, чаек у нас купеческий. Котелок, правда, армейский.
Бундесвер. В российской армии все время круглые двухлитровые котелки были, а тут нафига эти нужны не мыть, не приготовить. Ну что, Саня, убирай треногу. Убираем Ага. ногу нашу. Вот. И опять костерчик можно подбрасывать сколько хочешь, дровишек. Дровишек поправим. Отлично. Кто ж пострадал. Не своевременно. Не, ну, регулировка отличная с этой треногой. Конечно, вот. Принцип действия такой же, как и стул, на котором я сидел, да? Да. Вообще, на этом принципе действия можно построить Не, это вот Андрей, столько, у кого фантазии хватит. Андрей Платон насчет молодец этого. Ну, вот, это ж, говорю, велосипед изобретать не приходится. Да. Многие споры идут, что с тобой взять с собой в поход из ножей. Ну, я вот пользуюсь. У меня вот кидлярский нож гюрза. Кидляр. Для работы по хозяйству в лагере мне он очень удобен. Для рубки, да, не кайф. А так постругать, что почистить, очень удобен. Выемка под палец, проточка. Фиксированное лезвие 2,5 миллиметра. Товарищ вот у меня, у него самодельный. Но этого ножа уже столько не живут. Столько не теряют. Да, это Ножей. нож. И главное, вес очень легкий. И Сравнить балансирован. два ножа, мой нож намного легче. Не знаю, что за сталь. Жало держит. Жало очень хорошо держит. Я могу резать минимум 4 банки консервные открыть, и изменений никаких не будет. А для чего тут? Они что, банку открыть, где-то колбаски, лучку Да, сальца да. порезать, все. Большие, крупные. А для этого, для остального другого, есть маленькие раскладушки, мультитубчики. Еще с собой берем в поход оружие. Сейчас называется ОППП. Огнестрельное оружие поражения. Вот у меня травматика Хорек. Хорхе 1. Я им доволен, у меня уже 8 лет. Ну, поближе на камеру покажи. Ну, виден. Это Климовский патронный завод выпускает. Это же Хорхе 1. Это же Гроза 1, Гроза 4. И также Форд 12, Форд 17. Ну, только в разных исполнениях. Полностью железо или пластик. На этой базе сделан, да, этот пистолет? Ну, это база Украине патент. Это вообще не наше оружие. Это за граница. Чехословакия. Украина. Сейчас у них стоит это на вооружении. Это Форды. Там же они перешли. Оттуда они взяли начало. На травматику. Форд 12 в железном полностью исполнении. И Форд 17. Пластиковая рукоять. И оттуда пошла же гюрза, все это остальное. Ну, у тебя пистолет какой? Железного исполнения? Не, пластик. На 200 грамм это полегче весу. Для нашего походного состояния, я думаю, легкий пистолет. Сейчас достойные всякие пластмассы идут, и никаких Я еще одно скажу. проблем нету. В полной боевой готовности, вот 10 патронов в магазин, 825 грамм. В железе больше килограмма. А у меня на походе каждый грамм на счету. Да. И обслуживается хорошо, да, удобен. В разборке элементарно. Магазин, да, мы смотрели уже. Не, ну у нас по нашему законодательству магазин 10 патронов. 10 патронов, да. Да.
Вот. А украинцы взяли патент на оружие со Словакии, что ли. Нет, ну очень хороший, надежный пистолет. Зарекомендовал себя нормально. Приходилось использовать по дикой лисе на рыбалке. Попалась бешеная лиса на пляже. Пришлось ее уничтожить. Патроны 9 миллиметров. Климовские. Но лучше пользовать АКБС. Мне больше нравится. У них и резина поплотней. Ну, не знаю, как вам сказать. Ну, КБС понадежнее, КБС. Нет, ну она, видишь, вот берешь климовский. И джоулей побольше, наверное. Нет, они тоже будут взять тоже 80 джоулей климовский и АКБС. Ну, плотность резины разная. Мгм. Климовская помягче, АКБС она поплотнее, уже плотнее резинка. Ну, так они вот. Ну, у тебя, смотри, вот белые патроны, да? А у меня Ну, это у вот меня АКБСовские. желтые. Вот если два сравнить, поставить, да? Ну, это за цвет гильзы это не зависит. Ну, это да. Вот они. АКБСовские они мне больше нравятся. Ну, чем- не подводил он никогда тебя. Нет. Так, Да. даже когда ты побаловался по баночкам пострелять. А Ну вот свечек не было. моему хорьку уже 8 лет. Он сделал больше 500 выстрелов. Нареканий к нему нету. Неприхотливый, да? Да. Ну, чистить надо обязательно. Не, это уход за оружием За вообще оружием надо уход. обязательно. Несмотря, что вот у него пластиковая база, затвор только железо и ствол. Он легче намного. Ну, и Ну, у тебя разб- пластиковый, да, пистолет, как и у меня тоже, Да, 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 да. Ну, у тебя тоже хорек, только Хорхе 3. У меня Вот Хорхе видите, 1. да, вот есть... У меня Хо- Хорхе 1. А, да, Хорхе 1. Такой же. Вот видите, да, они вот одинаковые. Вот видите, лыжи. Это для тактического фонаря можно поставить сюда. Хотя, когда сдаешь экзамены по оружию, можно ли, там есть такой вопрос, можно ли повесить на травматику что-нибудь, это... Ну, я раз давал, ответил, по этот вопрос был один неправильный мой. Да? Да, что можно. Потому что вот у меня есть лыжня, вот, да, можно повесить тактический фонарь. А так нельзя. Вот она даже защелочка есть. Вот, Да, она что, тыкс. запрещено или что? Ну, не знаю, она вот тоже у себя, тоже у тебя, тоже. Ну, у меня тут тактическое это побольше видно сделано. Ну видишь? да, тут можно тактический фонарь или прицел можно сделать такой лазерный, повесить. Разбирается элементарно. Это вот мы говорим вот про это вот сечение. Разбирается элементарно. Вот видите, скоба за задержкой затвора, когда кончаются патроны, вот они. Вот берем, нажали. Вынимаете, снят с предохранителя. Все. Вот эта часть боевая, ничего не весит. Вот затвор, да, боевой. Боевая пружина. О, как я правильно обозвать-то забыл-то, а? Не помню, как это называется. Ну, в общем, кто понимает, тот знает. Возвратный механизм, одним словом, это все. Не, ну это, да, боевая пружина. Поэтому не А будем. это направляющая боевая пружина, вот Так, так скажу. Ну вот еще вот здесь какая прослоечка там, что там внутри, которая Не, ну там в дуле находится. ее не видно будет. Что там? Здесь стоит два клыка. Угу. Два клыка, задержка. Ну, есть Чтобы не стрелять боевыми патронами. не обязательно. Есть такие же, но без клыков. Есть поправка С. Служебное оружие. Они без задержек. Но это уже ему 8 лет. У него номер изготовления. Так, не вижу я. 000 262. А, да, вот он. 000 262. Это первые климовские пистолеты. Вот, что сделали. А сейчас пошли уже, да, у них что гроза, V-образные стволы. Без всяких задержателей в стволе. То есть чисто пуля не пролезет и все, да? Нет, она V-образная. Боевая. Почему? Твердый предмет ты же не выплюнешь из него. Ага.
разорвет ствол. Он Ну, идет- V-образное сужение идет в стволе. Она, да, она резко идет V-образная. Ну давай, собирай теперь. Ну, собрать его элементарно. Так же легко, как и разобрать. Да, это как конструктор Лего. Вставляем. Ставим на предохранитель. Все. Он собранный. Все, заряжу тебе патроник. Точнее, магазин. Сколько у тебя в магазине патронов? Ну, у нас, видите, по закону 10 должно 10, быть. да. А так стандартный у них 15 патронов в магазин. Ну и как 15 и один Это уже... патронники? Нет, это 16 будет. Ну это вполне. если, наверное, убрать тут лишнее, да? Что как засунуть можно в 10 обойный магазин? Влезут 15 патронов? Показываю. Ну, наверное, откручивать не стоит, Не, наверное. а то откручивать ничего не надо. Мгм. Мгм. Вот пружина магазина, просто вот здесь вот эта стоечка, она меньше. А, и за счет меньшей стоечки, меньшее сжатие и больше патронов залазить. Да. Вот делать модернизацию, но это запрещено. Ну какой смысл модернизации делать, если для себя, как говорится, на крайний случай. И 10 патронов, я думаю, хватит. Не, Нам ну, не вести какие-то военные действия. Как сказал один человек во время войны Великой Отечественной, если тебе не хватило 5, то 20 тебе не поможет. Да, это точно. Молодец этот человек, да. Уже достаточно одного патрона в тяжелой ситуации, чтобы поставить кое-кого на место. Не, ну мне приходилось, вот я его приобрел, не обязательно, для человека мне не надо. Я езжу на рыбалке, раньше на велосипедах на дальнее расстояние ездил, для собак. Да, наверное, Вот у собак меня тоже, да. раз пригодился, вот, ну пришлось уничтожить бешеную лесу. Я еще сам не применял свой пистолет. Надеюсь, оно и не понадобится. Она не надо, она вот, А так вот, чисто для самообороны, да, собака. Может кто-нибудь еще какая-нибудь бешеная тварь какая-нибудь выскочить. ну, а в лесу бояться некого. В лесу самый дикий зверь это человек. Самые дикие звери находятся на центре, на Фаянцевой. Это дикий зверь. После того, когда стемнеет. Поэтому в лесу нам, наверное, бояться с тобой некого. Тестировать мы его не будем, стрелять не будем, я не любитель. Он лежит мирно, спокойно, и все. Все, заряжен, стоит на предохранителе, и все. Вот оно. Готовое применение. А сейчас переименовали это оружие ОППП. Это что такое? И Огнестрельное ставим на оружие. предохранитель. Да, вот на предохранителе. Итак, у нас находится он при себе. Да. А ну, ножи вот там, я не знаю, мне вот нравится вот этот. Неприхотливый, отрубить, заколотить и не жалко. Не знаю. И удобно. Ну, фиксированный. Я Длина- смотрю, у тебя жало, вот, нос поднят, да, относительно оси. Ну, мне стругать им удобно очень. Удобно вот, стругать. Ну и патрошить хорошо, наверное, будет. Рубить, да, он не рубак. А стругать вот это, то, что мне надо, ну, это мне... Ножей у меня много. Ну вот такой обзор сделали мы по поводу оружия. И того оружия, которое у нас на данный момент находится. Да, то, что мы пользуемся, то, что я беру в свои походы. Оружие это нож и пистолет. Луна светит. А налево костер горит. Костер горит. Андрюха не приехал. Так, ну что, чайка? Обязательно. Не понял, ничего себе водички налил. Глянь. Лед. Блин, не видно, да? Лед. Ничего себе. Да, заварочка. Сейчас я это
Да. Морозец. Минусовая температура все-таки да, не плюсовая. Ну, давай наливаем Санченька. Тряпочку на. Не надо. О, Горяченького. С, только чай нас спасет. с дымком. О, доливай. О, не чай, это вещи. О. О, Будьте ваше здоровы. здоровье. О. Не, я раньше не понимал, как можно вот, ну, может, я не смотрел раньше вот эти, когда в походе снимают чаепитие там, еду как едят. А так здорово, я бы с удовольствием, я вот в последнее время с удовольствием смотрю, когда вот в походе где-то снимают, и я кушаю лежа на диване. А меня чай Как будто я там нахожусь. к чаю приучил и книжки читать научил меня мой одноклассник Витька Симонов. И первая моя книга была прочитана в одном томе «Черная стрела» и «Остров сокровищ». Это первая моя книжка. «Остров сокровищ» — это моя первая книжка, которую я прочитал. Я Вот был и- в первом классе еще. Я Черная, замучился читать ее, она вот такая толстая была. черная стрела и, Черную стрелу не читал. и это «Остров сокровищ». Да еще, блин, там эти имена все заграничные. Это так вот язык корябило. И вот Ну да, она была он все время, первая. я к нему приходил, он наливал себе литру чая и дома обалдел. А я это воспринял так. О, пар идет, смотри, Саня. Приходил домой, наливал горячей воды в ванну, брал книгу, наливал чая, подал в ванну и утром выходил только из воды. Вода остывала. Я тебе честно говорю. Ты был моржом с детства. Не. Просто мамка разрешала курить только в ванной. А я когда книги читаю, ну сейчас давно уже не читал. О, горяченький, хорошо. О, хорошо так как. Просто у нас сегодня поход такой, когда мы с самого начала похода не определили свои цели. Вот вроде уже ночь, а цели так они. Цели выходного отдыха. Ну да. Водные входящие. Ты обозначишь их? Первое водное это жилье. Ну как вот я смотрел поход как он, Казаков. У них первое водное это огонь, прерогатива огня, добыть огонь. Ну, Да, он начинает давать там тереть, там, ну я сейчас живу, видите, космонавтики, у меня 8 зажигалок в кармане и 25 этих коробков спичек, не считая огнива. Ну, огниво у нас удалось с утра. Да. Приспичит, да, я разобью стекло, линзу найду, сейчас солнце, я разожгу огонь. А потом у него жилье иду там. Ну, а водные какие у нас? Ну, пожар. Огонь есть. Огонь горит. Вот на видео видно, да? Дом С другой стороны у нас. Освещение даже и то есть, да. Снимаем на видеокамеру ночью, и у нас довольно-таки нормальное освещение. Я смотрю вот на объектив и вижу, что выживаем хорошо. как можем. Чай есть, то есть горячая пища есть. Холодная пища однозначно есть. Ой. И ее очень много. Очень Да? много. Даже газету можно почитать на ночь, чтобы цыгане не снились. Гудок. Ну, мы железнодорожники, поэтому гудок-то почитаем. Ну, еще мою семью для разнообразия. Для того, чтобы... Все-таки мы семейные люди. Программу минимум мы считаем выполнены. Это вот на природе отдыхаем. Да, мороз. Ну, как ты думаешь, сейчас сколько градусов мороза? Ну, минус 7. Ну, я думаю, минус 5 точно есть. Да, да. Немножечко есть. Потому что вода замерзает очень быстро. Да, Пока вот я сколько? налил За час, да, вот кружка у меня замерзла. Пока я воды налил в котелок, у меня в кружке обледенело какая-то.
А тоже, Даже да, часа вроде не сидим прошло. там, ну, можно сказать, не раздетые, но без курток, да. Ну, тут термобелье у нас, поэтому Мы двигаемся, особо, мы да, двигаемся. Где дров подкинуть? Пройдемся. сели, горячего чая попили. Это без чая вот на природе, да О. без чая, да куда? А? Идет по тирушке. Ну тут у нас еще есть тормозок, здесь, вот здесь у нас кофе. Ну, подожди, а то я... да. Здесь кофе у нас. Да. Здесь залито, заправлено кофе, а так пьем чай. Так, поводу поставим на пара. паузу. Вот, сейчас прогорит, осядет. Ну нам тепло не надо, а пускай же. Для света, для света. Для глазу, чтобы приятно было. Да. Сейчас прогорит эта мелочевочка. Не, отличный костерок, когда дров много. Поленья лежат не маленькие. Да, Смотри, сапоги аккуратней. насчет Топтыгина говорили. В этом плане удобно. Топтыгин это не кирза, смотри аккуратней с костром. Весь хлам пожгем. Пригодно почистим поляну. Костерок. Ой, вверху над тобой луна какая светит. О, Нарастающая идет. да, уже скоро полнолуние будет. Ой, искры какие летят вообще. Пионерский костер. Пионерский костер я в лагере жил. Да, тот был 9 метров, на 10, да? Мы тоже жгли в детстве такие, в зеленом шуме. Я в лагере Чайка. А сейчас нет детских лагерей у нас. О, иди присаживайся, погрейся. Это раньше подкинул. Я, короче, придумал, как на поход назвать наш. Весенний костер в глухом зимнем лесу. Если ты не против, конечно. Не против. Все, так и назовем туда. Весенний костер. 12 месяцев нам не катит. Подснежники никто не собирает. Ну, Да. подснежников еще нету, да. Да. Весенний костер. В зимнем лесу. Снег же есть, правильно? Зимний Да. лес же, правильно? Ночной. Да. Давай так и назовем туда. Вот так стоит. Тут жар какой идет, прямо вообще. Не зимний жар. Хотя в кружках все позамерзло. Не, хорошо. Не, вот сейчас хорошо, да. Вот сейчас такие погоды хороши. Ни комары, ни мошки, ни воде не слепнут. Ну, клещи. Хотя мы с тобой были на Деминой реке -8, да, было? Да. 3 апреля. Клещи мы тогда обцеплялись, да? Клещей много было. Зимит. Так. О, глянь, смотри, вон лежит это. Ну, понял, о чем я говорю? Вот она. Ага. От Восьмерочка. котелка, 8. Ладно, решили мы сарделечек сделать, Да, в чай бутерброд. чтобы цыгане не снились. Да. Горячая. Да нет. Сардельки говяжие. Сардельки вкусные. Вкусные. О, ладно, ну что, хорош? Сейчас все подрумянится. Чайка.
форму набирают. Нет, не подняться. Вес тяжелый. О, румяные. Сэр. Овсянка. Ах ты. О, лепота. Вкуснятина? Ну ты чё? Всем бы так выживать. Выживаем как можем. Тяжело нам. Вообще обалденная сарделька. А я что? Еще без хлеба. Хлеб и дома можно съесть. Да. Вещь. Это самая лучшая трапеза на природе. О, я снимаю. Я тоже. Опа. А кетчупом чтобы дышь? Кетчупом полить ее. О, Не хочу. Нет? Хочешь полей? не хочу. О, кетчуп холодный. Что-то мне это, да. Сарделька такая тепленькая. Да. А сейчас она градусов 7 уже поболее. Да. Тебе надо перебираться в спальнике. И у тебя тут еще одно осталось. Ну, супчика я покрошим. Лепота. Сарделька живая еще. Шаленица. О, пар идет сильный какой. Надо перебираться уже. Ничего себе. Спальник распаковываем. Обязательно. Так, вот этот мешок мы набиваем подушкой. Я тоже так сделал. Шапка Махно. Сюда. Так, тут расстегиваем. Снимаем обмундирование. Мы будем проверять спальники на тест. У меня проверенные, будем спать как В младенцы, одних трусах. строго. Иначе никак нельзя. Минус 11 на улице. Да, минус 11, да. Сашка позвонил своей жене, и она сказала ему. Она тоже, живут они возле речки. Как раз такая же температура и здесь будет. Минус 11 градусов. Раз. Оба, оголяемся. Я тоже норфиновское термобелье, да? Да. А куда без него? И дешевое, и нормальное. Так уже сколько лет служит-то? Да, у меня тоже, у меня 2 года уже. У меня 2 года, вот. Какой? Больше? Не, больше? Конечно, мы вместе брали. Больше 2 уже. Вот ворсняшки уже пошли. Ну да. Оба. Снимаем теплые штаны. Делаем в них подушку. Я тоже штаны в этот мешок из-под спальника положил.
О, затягиваем. Хоп. Подушка готова. Действительно. Отлично. Так, сапоги. Сапоги будем. Так, сейчас разберем спальню сперва. Так. Эх, царская ложа. Спальнички у нас с тобой одинаковые. Обязательно. Барские. Так, это... Ну что, раздеваться на рано. Не-не-не, я его сниму. Чтобы мне потом легче раздеваться в спальнике. Ты вообще хочешь раздеваться, елки-палки? Да. А то Ничего себе ты даешь. постельная сюда. Не, я что-то это... Очкуешь. Думаю, одежде спать. Один минус. На улице до ветру выходить. Прохладно будет. Это сюда. Это у нас сколько? Минус? Сколько? 11. Сколько? 11. Короче, в одних трусах ты решил спать. Не, я носки буду снимать, шерстяные снимать не буду. Тут давить. Но я тебя не снимаю, так чтобы это... Да, залазь быстрее под одеялку. Зачем? Ноги должны быть теплее. Вот так. Опа-на. Как барсик сейчас. Не, как барсик. Как барсик я. Нет. В шапке зимней. Нет. Ты когда спишь, ты стесненный в одежде. Не знаю. И в этом термобелье в зимнем. Эй, А ты глянь туда. ничего себе ты даешь. Ну, у нас спальники одинаковые. Ну что, нормалек? Комфорт минус 5. Сейчас минус 11. Ну, к утру, думаю, минус 15 будет. Думаю, не замерзнем. Ну ладно, Саня, что, спокойной ночи, что ли? Хочу передать большой привет Рибабасу. Ты уже передавал. Ну и что, еще раз. Повторяйся. Ворлиту обязательно. Пусть спать в таких же условиях. Не обязательно в таких условиях спать, но мне нравятся их походы. Нравится. Травкину привет тоже. Проту Андрюхе. Советы очень хорошие советы. Велосипед не приходится изобретать. Ну что, выключаю, хорош, да? Тут у нас прибомбасый телефон на всякий случай, да? Мало ли кто утром позвонит. СОС вызвать. СОС вызвать. Палатка закупорена. Это там ботинки одни, здесь ботинки другие. Вроде это все. Ну все, всем спокойной ночи. Я выгляжу вот так. Я буду спать вот так. Зря. Все, спасибо тем, кто нас смотрит. Если батарея останется, мы утром еще снимем, как мы пережили ночь. Все, успехов всем. До встречи. Парень, ну что там, живой? А как же? Не замерз? И чтоб я замерз. Такая погода. Минус 15, что это Куда я градусов? посмотрю, нету и не у тебя на голове. Добрым утром, Саня. Добрый. Ну, морозяка был, да? Ну, да. Вода вообще он, короче, в лед превратилась, кусок льда. Сумки, кусок льда. А может, льда натопим? Как-нибудь зачерпнем, чтобы с водой не идти никак на это. Фу. Вот так вон морозец. Солнышко встает. Ну да. Вот это на улице уже тихо, штиль полный. Все позамерзло. О, везде иней. На чаю иней. Ох, ладно, ночь продержались. Фух.
Костерчик пылает. Ага. Отлично. Так, ладно. О, нет, ничего лучше, да, чем горячего чая с утра. Да, утренний променад такой. О, я выспались нормально, Высший класс. не замерзли. Ночью никто не приходил. Да. О, ну минут 17 это, конечно, круто. Ну, все, вода замерзла, все Да, если позамерзло. учесть, что полночи, да, проспали, не знаю, в одних трусах, наверное, А я всю ночь спал. да. О. Ладно, спальники выдержали. Да. Испытания. При такой температуре первый раз мы ночуем. Тестировщик, сейчас чайку. Вон дятел где-то стучит. Ну да. Проснулся тоже. Солнышко на той стороне. Наш солнце с обеда зарулит. Да. Зайцев нету здесь. Будем скоро собираться. Через часок выходить уже. Ладно, на этом, наверное, будем видеосъемку закруглять, да? Да, если будет что интересное, покажем. Всем привет, ходите в походы, Обязательно. подписывайтесь на мой канал Всем здоровья. и испытывайте себя в условиях походных. Далеко ходить не надо, он рядышком. Спасибо тебе за компанию. Всем привет, удачи.